Очередное громкое интервью Зеленского в Вашингтоне и снова мимо цели. 7 заводов, 0 бензина. Страна встает на ручник, а дальше только хуже. Лавров разнес всю медийную машину Киева и Запада. Порт в огне, корабли на дне, весь тыл трещит по швам. Приветствую всех! Сегодня 30 июля, и я уже собрал для вас все самое главное. Хотите быть в курсе постоянно всех событий? Добро пожаловать в Telegram. Ссылка под видео. Лайк, подписка и начинаю. Итак, начнем с главного лица украинской политики. Владимир Зеленский снова оказался у американского микрофона. На этот раз в студии Fox News прямо во время визита в Вашингтон. Повод формальный – траурные мероприятия памяти сенатора Линдси Грэма. Но Зеленский, как обычно, использовал эфир по-своему, чтобы в очередной раз прокрутить один и тот же набор тезисов. И знаете что? Риторика не меняется от слова совсем. В беседе с ведущим украинский лидер попытался убедить американскую аудиторию. Стратегическая инициатива на поле боя якобы теперь у Киева. Мол, Россия несет колоссальные потери, а все дело в технологическом рывке украинских беспилотников, который будто бы сломал все планы Москвы. Сейчас Путин теряет 30 тысяч своих солдат в месяц. Так что сейчас инициатива не в руках Путина, и это главное, что изменилось. А дальше самое интересное. Зеленский фактически спорит сам с собой. Только что говорил о перехвате инициативы и тут же начинает просить о паузе. Дескать, Украине жизненно необходимо прекращение огня, и только после этого можно запускать дипломатию. По сути, человек, который якобы побеждает, первым просит остановиться. Забегая вперед, на подобные условия Москва не пойдет. Россия не раз заявляла о готовности к реальным переговорам, но с учетом ситуации на земле, а не по украинскому сценарию. Сам же Зеленский пытается переложить ответственность за затягивание конфликта на российскую сторону, мол, это Путин отвергает любые компромиссы. Хотя на деле компромиссы Киева – это не компромиссы вовсе, а завуалированные ультиматумы под красивой оберткой. Мы всегда говорим, что готовы поддержать идею наших союзников. Просто нужно добиться прекращения огня, а затем перейти к дипломатии. Прекращение огня нужно для того, чтобы не терять людей. Вот где мы находимся. Но Путин, как мы видим, дает абсолютно противоположные сигналы. Отдельно Зеленский выплеснул свое негодование по поводу НАТО. Глава Киева искренне не понимает, почему двери Альянса до сих пор закрыты для его страны. Аргументы прежние. Под его командованием огромная и опытная армия, а вступление в блок – единственный способ гарантировать Украине безопасность. Я никогда не мог понять, почему Украину не принимают в НАТО, не приглашают в НАТО. У нас миллионная армия. Мы хотим быть сильными. Мы хотим оставаться сильными вместе с американцами и европейцами. Мы были готовы оказать поддержку. Мы очень хотели вступить в НАТО. Для нас это тоже гарантия безопасности. Это важно. В итоге очередное появление Зеленского в американском эфире показало одно. Официальный Киев продолжает упорствовать в своих нереалистичных запросах, закрывает глаза на реальное положение дел на фронте и раз за разом выкатывает заведомо непроходные сценарии урегулирования. И чем дальше, тем очевиднее, что эти выступления рассчитаны уже не на результат, а на картинку. Украина фактически осталась без собственной переработки топлива. Крупнейшие нефтеперерабатывающие заводы страны потеряли производственные мощности, и теперь Киев целиком зависит от импорта горючего. Но и это, как выяснилось, еще не весь масштаб надвигающейся катастрофы. Немного цифр для понимания. До начала конфликта с Россией на Украине работали 7 крупных НПЗ. Это была основа топливной независимости страны. Свой бензин, свой дизель, своя логистика. Теперь картина другая. После серии массированных российских ударов производство нефтепродуктов на этих заводах остановлено полностью. Не частично, не с перебоями, полностью. Целая отрасль, которая держала страну на ходу, просто встала. А что взамен? Взамен импорт. Каждый литр горючего теперь приходится завозить из-за рубежа, а это совсем другие деньги, другие сроки и, главное, другая уязвимость. Любая заминка на границе, любой сбой в поставках, и топливный рынок страны начинает лихорадить. Для государства, которое ведет активные боевые действия, это удар в самое сердце логистики. При этом Киев пытается отвечать зеркально, наносит собственные удары по российской территории. Вот только эти удары не способны переломить ситуацию на поле боя. Ни на метр. Зато они провоцируют все более тяжелые ответные действия с российской стороны. Получается замкнутый круг. Чем громче Киев бьет по площадям, тем жестче прилетает обратно. И тем быстрее рушится то, что еще вчера казалось прочным. И вот здесь возникает закономерный вопрос. Зачем?
Зачем продолжать тактику, которая заведомо не дает военного результата? А ответ, по сути, лежит на поверхности. Подобная тактика Зеленского преследует прежде всего политические цели. Первое – убедить Запад, что борьба продолжается, а значит, поддержку надо не сокращать, а наращивать. Вторая – сохранить у украинского общества надежду на ту самую иллюзорную победу, о которой с экранов говорят уже который год. По факту, это работа не на фронт, а топливный кризис тем временем никуда не девается. Он только набирает обороты. Страны коллективного Запада не оставляют попыток нанести России стратегическое поражение. Вот только на фронте картина для Киева складывается критическая. Об этом прямо заявил министр иностранных дел России Сергей Лавров. По словам главы российского внешнеполитического ведомства, все медийные выходки Владимира Зеленского и попытки преподнести удары дальнобойным западным оружием вглубь российской территории как перелом – это чистой воды пиар. Реальное положение дел на линии боевого соприкосновения для Украины остается плачевным. Российские войска планомерно продвигаются вперед, и никакие громкие заголовки этого не отменяют. Они открыто объявили сначала о стратегическом поражении, которое нужно России нанести, потом, наблюдая за ситуацией на линии боевого соприкосновения, а по сути на фронте, они от этой риторики отошли. Сейчас, когда Зеленский, постоянно отступая на Донбассе и на других направлениях фронта, когда он перешел от безысходства к откровенно террористической деятельности, и они видят, как достигают цели многие его дальнобойные средства, они стали пиарить вот эту фазу происходящего как перелом. Отдельно и очень подробно Лавров остановился на переговорных инициативах, которые в последнее время активно продвигает Запад. Он категорически отверг все сценарии с заморозкой конфликта и назвал их завуалированным ультиматумом, на который Москва не пойдет никогда. Логика простая. Главная цель подобных планов – дать Киеву передышку, сохранить действующий там режим и в упор не замечать сложившиеся геополитические реалии. Когда Запад сейчас нам говорит, ну вот мы подумаем, когда мы, Запад, решим возобновить переговоры с вами, но это будут переговоры, чтобы сидела Европа, сидела Америка, Зеленский, Путин, и перед этим необходимо объявить перемирие, прекращение огня. После прекращения огня мы, западники, введем многонациональные силы во главе с Францией и Англией, и потом, значит, сядем поговорить. Что это означает? Это ультиматум. Режим нацистский сохранится, замрем на линии соприкосновения, никакие территории, где были ваши референдумы, признавать не будем. А дальше министр сказал то, что обычно проговаривают не так прямо. По его словам, Запад ведет войну против России руками украинцев, используя Киев лишь как инструмент. За ширмой громких лозунгов в поддержку Украины прячется совсем другая давняя цель – разрушение самой российской государственности. Опять появился лозунг нанесения стратегического поражения России. Появился лозунг деколонизации России, под чем откровенно подразумевается расчленение нашей страны в очередной раз. При этом Лавров напомнил, подобные планы западные элиты лелеяли еще со времен распада Советского Союза. Ничего принципиально нового в этом нет, меняются лишь обертка и риторика. Но есть нюанс. Этим планам, по мнению Москвы, не суждено сбыться. Несмотря на беспрецедентное санкционное давление, расколоть российское общество не получилось, а значительная часть мира с замиранием сердца следит за исходом этого противостояния. И для России вывод один. Путь к прочному миру и защите собственных границ лежит только через результат. Чтобы миру предлагать, мы должны победить. Даже близкие к фронту украинские спикеры уже не скрывают, ситуация складывается для Киева критично. И речь не про дежурное «тяжело». На многих участках положение называют прямо критическим и говорят это вслух на самой Украине. А когда такие оценки звучат открыто, это верный признак, что за кадром все еще жестче. Тем временем российская армия методично выбивает военную инфраструктуру Украины. На этот раз под удар попал порт Одесса. Поражен резервуар с горюче-смазочными материалами для армии. Эпизод не единичный. В течение дня удары наносились и по морским судам, которые работают в интересах украинской армии.
А сам порт – это ключевой узел, через который на юг идет значительная часть военных грузов. Отдельная история – Черное море. Там был выведен из строя сухогруз, шедший со снаряжением для фронта прямиком в Одесский порт. То есть били по конкретному каналу снабжения, тому самому, через который на фронт идет топливо и оружие. А теперь посмотрите на контраст. По одну сторону – удары, которые день за днем режут снабжение украинской армии. По другую – Зеленский, который ровно в это время снова колесит по западным кабинетам за новой помощью. И вот что показательно. Даже там ему все чаще напоминают неприятную правду. Возможности спонсоров не безграничны. Терпение тоже не вечное. Раньше в этих кабинетах обещания раздавали щедрой рукой. Сейчас считают деньги и все прохладнее встречают киевские запросы. Фронт под давлением, снабжение сыпется, а союзники начинают экономить. Расклад для Киева, мягко говоря, не обнадеживающий, и с каждой неделей он становится только очевиднее. Ну что, пробежимся по итогу и сложим все вместе. Зеленский снова вышел к американским камерам и снова сам себя загнал в угол. Говорит о переломе, но тут же просит паузу. Такие вещи не бьются друг с другом. Тем временем страна остается без собственной переработки топлива. 7 заводов встали, и топливная яма только углубляется. Лавров же прямо назвал то, что обычно проговаривают вполголоса. За красивыми словами о мире прячется совсем другой сценарий. А сами мирные планы Запада – это завуалированный ультиматум. А на земле картина своя. Одесса под ударами, снабжение фронта сыпется, и даже союзники все чаще напоминают Киеву, что деньги и терпение не бесконечны. Оставляйте свое мнение внизу, прочитываю каждое. Поддержите лайком и подпиской, для канала это важно. А все ключевое лежит в Телеграме, ссылку найдете под роликом. С вами был Медиашот, увидимся, берегите себя.